меня зовут... Здравствуйте, меня зовут Ксюша Смирнова. Я учусь в 43-й школе имени Александра Сергеевича Пушкина. Я очень с 4 лет люблю заниматься танцами. И мой любимый поэт это Пушкин и Чучев. Пушкин написал много сказок и стихотворений. Я вам хочу прочитать стихотворение Чучева, оно называется «Гроза». Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, проходит в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит, с горы бежит поток проводный. В лесу не мокнет птичий гам, и гам лесной, и шум погоды, все вторит весело гробам.